На дороге, на пороге. Давайте посмотрим. На дороге, на пороге. Что в дверь стучит? Совет от карт. На дороге. Ох, тернистый тяжелый путь идет. Так. Здесь на самом деле на дороге дорога идет. Дорога, либо у кого-то путешествие, уход вообще от неизведанного, от тяжелого пути вы будете ставить точку. Тяжелому пути. Здесь как бы какой-то тернистый путь. Но здесь карты говорят, как найдете себя. Сложный тернистый путь, где будете ставить точку. Идет уход, идут разочарования. И идет вам дорога на пороге. У кого-то путешествие, у кого-то командировка. На пороге правосудия, высшие силы, страшный суд. И говорят, вы идете к исполнению желаний. Не идите, говорит, туда, где двери закрыты. Обойдите это стороной. На пороге правосудия. Так должно быть, говорят. Так говорят. Должно быть. По справедливости вы заслужили стабильность и исполнение желаний. Что в дверь стучит? Завершение подвешенного ситуации. Какой-то, смотрите, такой путь, какой-то сложный. Вы будете, видите, бабочки взлетают. Все. Завершение сложных ситуаций. Жертвенность может быть как подвешенная ситуация касаемо нового. И мужчина на пороге финансово обеспеченный. Заканчиваются ваши трудности, заканчиваются проблемы. Совет от карт. Ух ты. Совет от карт. Перестаньте переживать, доверяйте Вселенной. У вас есть деньги, есть деньги, даже если есть небольшая какая-то там дырочка, да, финансы не убудут. Будьте императрицей, обращайте внимание на себя, мужчины, переворачивайте на себя. Ни в чем себе не отказывайте, балуйте себя и принимайте все блага от Вселенной. Да будет так.